Что ты? Да смотри ж меня, мне холодно, пошли домой. Да смотри, все. Да пошли в беседку. Да зачем? Ну пошли. Вот, беседка. Сейчас там никого нет, хоть полетаем. Так, всем привет. Мы в Фокстроте смотрим камеры. Так как у нас камера утопилась, мы до сих пор выбираем себе. Не, 9 нет, это 8, а вон 7. И вот 8 это просто какая-то. Не, а была в наличии? А, на складе есть, можно. Есть. А вот смотрите. Так, GoPro. Ну, короче, не знаем. У нас выбор, GoPro или опять Sony купить, которая была. Вот у нас Сонька. Цена 14 тысяч. Нет. Что? Можно взять GoPro 9. За сколько? С паспортом и кодом, если я взяла. Ага. За сколько? Просто... Ну, в здесь смысле на месте оплаты оформляешь частями, да? кредит. Нет. Кредит. Оплата частями, на него какая-то цена. Ну вот смотри, вот наша стоит родная. Видишь, ждет тебя. Бери. Это какая? Вон здесь нас показывает. А 300 нету. Она есть, она просто запечатана. Или можно прямо сейчас взять оплата системы на... 300? Да. Это зачем, если могу GoPro взять или 3000? Угу. 14 тысяч? Со стабилизацией. 14 тысяч это с этим, с экранчиком, да? Ну, 3000. Матричная стабилизация. Да, а Это не, GoPro. А, это без стабилизации матрицы? В смысле, там только электронные? Когда она стояла, в принципе, здесь можно было обратить внимание при движении. А, это для этого, да? Да. То есть А, для разницу. этого Я понял. Да, да. Ну, вот, тут Так как его нету,
Ну вот и ответ, понимаешь? Потому что у нас была 3000, мы ее утопили, и люди нам говорят, что вы будете переплачивать, все равно 4К не снимать, разницы никакой. А вот видите, Ну, разница... Ну, вот надо при будет вечерней увидеть. съемке, вот тут будет. Ну ладно, будем думать, спасибо. мне кажется, что она у нас туда упала, И отказалась? и у нас отказала стабилизация. Конечно. Стабилизация именно матричная, она же двигается все вместе с линзой и Не, матрицей. Я с глазом. Если бы не было, говорю, такого если бы не было стабилизации, она бы вообще бы гуляла как. Она мне это говорила. Нет, тут... А, может быть, электронная осталась. Да, я тебе говорю, то она, наверное, первый Потому раз... что нам в конце казалось, вот перед ее смертью казалось, что там как-то началось... Даже она люди, вообще- даже все жаловались, Да, что что так, всё типа вот дергается. вот все. Наверное. Потому что она падала у нас. Отказалась работать, а... Осталось только... Ну, она же, да, гибридная там еще какая-то. Спасибо вам. Ладно. Тепло ли тебе делится, тепло ли тебе красно? Блин, ну иди мороз кабан. Ой, холодно мне, батюшка. Батюшка. Что-то мы поздно прогуливаемся. Да, да. Давай сейчас со мной. Ой, я буду держать, ржать. Go. Wow. Привет, друзья, как вам такое видео? Чуть-чуть мы сегодня попробовали полетать по парку, но Аня замерзла. Всем hello. Кстати, молодцы, что не подписываетесь на Аньку Харьковчанку. Она этого и хочет. Говорит, хоть бы не было 1000. Она пообещала 1000 подписчиков, буду снимать. Вы не подписываетесь, она и не будет Зачем? снимать, она радуется. Нет, Молодцы, дай не я надо, скажу, не дай. вздумайте. Я А просто если честно, я читаю даже некоторые- пожалел, что сказал. Читаю некоторые комментарии, просто и кто-то думает, что эти блюда я приготовила вот недавно. Нет, это блюда были приготовлены еще до весны. На канале будет не только питание, будет питание, тренировки, покупки в магазинах, вся вот эта вот хрень, что я покупаю, как мы дома проводим семейные будни, но только с моей женской, как говорится, стороны. А так вообще у нас сам себе снимал, вот Валерик. Новую игрушку себе купил, Да, квадрокоптер. кстати, хочу объяснить. Но я хочу немножко рассказать. А то, может, кому-то непонятно, там пишут, мы Ой, привыкли какая к тому дичь. каналу. Нет. Для чего мы на этом канале? Это будут домашние харьковские здесь влоги. Пошли пройдемся. Там отдых. Там, потому что алгоритмы Ютуба не хочется нарушать и ломать. Столько слов. На сколько слов? Людям надо, а что, Сейчас ничего не скажи за рассказывать? монтирование. Пошли пройдемся побыстрее. Дело в том, что там море, отдых будет на том канале. Все как было раньше, так и будет. Поедем, в следующий раз будем снимать. Харьковские влоги, именно домашние, Да, будут будут здесь. здесь. И если Аня наберет 1000 подписчиков, Да, там тренировки, чтобы включились все готовка, функции, там, которые нужны. шмотки, какие покупаю. Она будет снимать, да, такое как она- чисто бабская Как в тема. магазин ходит, как там что еще. Чисто для женщин. Ну как, что? Пошла вот вчера купила себе сапожки. Могу показать. Сарафанчик Покажи. купила. Где? Тут они? Да нет, нету их. А, покажешь, да. Ну, вот чисто такой женский канал. Не то, что я там буду готовить. У меня сейчас нету. У меня есть человек настроения, я весы. Вот у меня было настроение, я делала правильное питание, чтобы было интересно кушать. Сейчас мне вообще ничего не интересно. Как я орала недавно в камеру в свою в телефоне. Что-то мне сердце хватает. Короче, что-то мне сердце, говорю, хватает, что-то мне плохо, что-то мне теперь холодно. Все, мне срочно нужно в теплые страны.
Ого, что у меня сердце колет, что я вообще рассыпаюсь на запчасти. Мне срочно нужно в теплые страны. Мне срочно нужно в теплые страны. Только там меня вытащат. Срочно. Сегодня мы ездили Срочно куда? нужны в теплые страны. Сегодня мы ездили Здесь меня не прет. искать камеру. Камеру, Всё да, в ищем кредит, оплата выгодный нам, частями. да, Что-то чтобы нам было вообще не- выгодно. Если честно, офигели. Даю только на 10 платежей, а Просто- там 16 тысяч. Просто мы не хотим сразу всю сумму, потому что нам эту сумму лучше в поездку какую-то вложить, чем Да, чем- сразу отдать там 10 тысяч Так за будем камеру тогда этой 15. снимать. А так мы Так это тур в Египет. оплата частями, это получается как ты в аренду берешь, там 500 Еще тысяч у нас- платишь в месяц. Я работаю сейчас в машине печка, блин, а Валера меня морозит. А я Да ему работает, говорю, просто не что-то работает. Слабенько Это она не работает, рулевое, Это не наш. это наше. Валера уже свою машину не знает. Я говорю, нафиг она нужна? Блин, у меня ноги и руки и все замерзает. Всё, Ладно, солнышко-то проверили, село, ты да. понял? Сразу все, Дубай. Солнышко было, да. Так сегодня было у нас сказано минус 5 утром. Ощущается как минус 5, показывает, как у меня холод начинает попадать. Я не хочу забрать. Все, садись. В общем, все, всем пока. Будет настроение, включимся. Как две загнанные лайки, мы в упряжке у судьбы. Только ты не ставишь лайки моей любви.